У багатьох зі словом відпочинок асоціюється проведення часу на дивані або біля комп'ютера. Проте є люди, яким до вподоби активний відпочинок, зокрема, велотури чи походи в гори. От і об'єднались вони в туристичний клуб, про існування якого знають далеко не всі. Ми зустрілися з одним із активістів туристичного руху та поцікавились, де знаходяться однодумці і звідки таке захоплення. В дитинстві мені нравилось коли по нашій річці Уша пропливали байдарки. Я був еще маленькими, примерно в возрасте 5-7 лет, мы с малышами всегда плавали возле этих байдарок и всегда хотели посмотреть, что именно находится в байдарках. Кто эти за люди, откуда они плывут, чем они занимаются. Я начал заниматься рафтингом с на байдарках. Прошел все ведущие реки Украины, начиная с Карпатских, Полесских рек. Не будем их перечислять, их очень много. Также ребята узнали о моем увлечении, предложили, предложили мне Заняться кросс-кантри. Это велосипедные походы по пересеченной местности. Вначале мы недалеко выезжали по нашему Полесскому краю, это взять Оврудский район, Ровенский, Дашатских озер, Ковель. Также сейчас нас, нам интересно было посетить довольно другие места. Сейчас у нас мы планируем едем каждый год поэтапно по горам по перещенной местности. Планируем проехать от Крыма до Грузии, а также потом в другую сторону от Севастополя до. Болгарія. Катаєсь на катку в нашому парку, культурно-розрікательний зоні, я познайомився з единомышленниками. Дійсно їх очень много, і очень цікаві люди, які такі ж ідеї по туризму, тобто цей клуб. Активний відпочинок відволікає від повсякденної рутини, переконані його прихильники. Адже його результат не залежить від віку чи статі. А велотури або походи це рух, свіжогірське або лісове повітря та казкові пейзажі, які захоплюють погляд. Об'єднавши свои интересы, активисты туристичного руху одразу же вырушили у подорож. 25 марта мы вернулись с похода с Крыма. Небольшая у нас группа была, самому младшему участнику группы Софийке было 8 лет. Самому старшему участнику нашего э, туристического похода было 49 лет. Это уже опытный э, турист. Также были первопроходцы Никита Гераймович и Олега. Действительно, во время этого похода по горам, как первоначально это была температура градуса плюс 20, на последний день похода вмешались катаклизмы природы, и температура достигла минус 3. Этот первый наш поход и мы, нас объединил, у нас общие взгляды и вкусы. Основной основ, взгляд это любить природу и передать этот э, дар нашему будущему поколению. Первоначально у нас техническая база материальная довольно слабая, есть несколько байдарок, несколько палаток. Э, и, э, есть коврики, есть рюкзаки, ну, разные мелочи, не будем перечислять инвентарь. Но вели переговоры с мэрией города, непосредственно с мэром. Они всячески оказывают нам помощь, надеемся, что это наше будет общее дело. Клуб будет формироваться в культурно-парковой зоне нашего парка имени Островского. Есть такая развлекательная зона, там, где как бы веселый улик. Это место бывшей танцплощадки. Там, де каток заливався, де нас якобы обідніла та міста. Можливість провести кілька днів у подорожі по містах і околицях, горах і печерах, річках і заповідниках України ось що таке активний туризм. Куди ж збираються наші мандрівники? Географія наших туристичних маршрутів разнообразна. Якщо взять. Самое такое прекрасное место, что мне нравится, это горы, горы Крыма. Это действительно климат субтропиков, самый благоприятный климат, считается, на земле для, для человека. Но морской запах и эти горы Крыма, довольно интересных маршрутов очень много, как и пеших маршрутов, как и велосипедных маршрутов. Также Карпаты, тут тоже одно из интересных мест, находится там по Черногорскому хребту 6 гор двухтысячных, тоже очень интересный маршрут. Ну и нельзя забыть бывать наши местные достопримечательности. Это Полицкий край, это действительно древняя наша земля, которая тянется от Орского кряжа, Олевские леса, Ковельские леса, Душатских озер. Маршруты очень разнообразные. Будем собирать маршруты уже учитывая от возраста людей. Если с нами дети младшего возраста, то не будем брать более легкие маршруты. Если будут более подготовленные взрослые люди, можно брать более серьезные. Будем подходить Болі так реально к этим вопросам і изучать весь наш край. Начинаем з України. Якщо ви енергійна людина, яка прагне пізнати щось нове, приєднуйтесь до коростенських мандрівників. Телефонуйте 093 715 05 25.